Знаете прикол? Говорит, а что это у вас на носу? Говорит, сопля? Нет, Новый год. А в Новый год что? Да, дарят подарки. Поэтому вот и ко мне Дед Мороз забежал и закинул парочку подарков. Что это, motherfucker? Что это? А это у нас такие ножички, складнички. Поэтому скоро будет новогодний розыгрыш. Так что видео выпущу скоро на ютубе на розыгрыш. Взял все черные. Чернее черного. Ну да. В принципе, вот так вот. Всем до розыгрыша. Так, медленно, но верно я двигаюсь вперед. И накладочки сегодня сделал. Осталось мне больстер отфрезеровать из титана. В общем-то, чуть-чуть осталось практически. Вот так-то работы много, но практически чуть-чуть. Ну что ж, за сегодня я успел. За сегодня я успел. Нарезать на лайнерах резьбу, подогнать все, отфрезеровать лайнера. Одна беда приключилась, это в этом лайнере я обломал мячик, и он у меня сейчас там до сих пор остался. Будем травить сегодня. Что делаем дальше? Подогнал тут обух, выровнял все. Посадил, ну, посадку сделал. Вот. Замок еще не делал. Фрезеровать нужно лайнер тоже. И сажать на болты больстер. В общем-то, практически вроде бы так ничего и не сделал. А полдня ушло. Так что вот такие вот дела. Ну вот уже концепция понятна полностью. И чё, так, да? Сложная работа, сложная.
Клинок тереть в зеркало надо будет. Ну а так, в принципе, все. Шарик еще поставить. Вот так. Сколько весит? Это елда. 193 грамма. Серьезно. Серьезно, вес чувствуется. Так, ну этот же этим же еще занимался сегодня ножичком. Я тут подбивал нюансы там. Плавничок тут подделал. В общем-то, все, с этим выходим напрямую. Осталось клиночек добиваем. Марафетик чуть-чуть наводим. Все, и пойдет в газету. Так, а этот сколько весит? Разница. Этот 150. 150. 193. Вот так. Два красавчика, да? Два красавчика. О! Ну чё, какой больше нравится? Пацаны, давайте комменты.